Посмотрим, какой ветер перемен на вашем пороге. Кто на пороге, что на пороге. Что несется в вашу жизнь, как она изменится в ближайшем будущем. По срокам не загадывая, это 1-2 максимум недели. То есть на пороге каких событий вы стоите. Кто стучится в вашу дверь. Или какие события, какие люди, какие переживания. Смотрите, перевернулась эти карты, давайте посмотрим. Завершится какая-то борьба. Королева жезлов. Может быть, вы боретесь, мир, примирение после борьбы, либо же завершится. Карта мира часто говорит о завершении или примирении, да, завершении перехода на другой уровень. Поэтому здесь очень может быть, что вас действительно ждет примирение с некой королевой жезлов. Может, вы королева жезлов? Это карта женщин огненного знака, Овен, Лев, Стрелец. И здесь может быть карта мира. Завершится борьба. Это карта конкурентной борьбы. Это карта перетягивания каната. Это карта соревнований. Это карта каких-то конкурсов, где нужно выигрывать. Это карта и спортивных соревнований в том числе, и просто в нашей жизни, там, где мы с кем-то соревнуемся. Я лучше, я главнее, я важнее, я больше имею значимость, вес тоже может быть. Да? И карта мира говорит о том, что вы либо помиритесь, если вы с кем-то были в ссоре, или с этой женщиной, да, королевой жезлов, либо же еще может быть, что для вас заканчивается эта борьба. То есть здесь карта говорит о том, что завершение, переход на другой уровень. У кого была борьба, конкуренция, может быть, борьба с самой собой тоже может быть. Может быть, вы боретесь со своим желанием действовать. Тоже дам такую трактовку. Королева жезлов действенная, активная, сексуальная, привлекательная. Здесь борьба заканчивается. Давайте еще посмотрим, на пороге каких событий вы стоите, что стучится в вашу дверь, кто стучится в вашу дверь. Итак, какой ветер перемен на вашем пороге? Победа и триумф. Смотрите, по дьяволу вы к чему-то обязаны, привязаны. Смотрите, есть, но по дьяволу это чаще всего привязанность такая не очень хорошая, да. Дьявол просто так не отпускает. И если уж он привязал, то прям вот чувствуете эту цепь на шее вы чувствуете, этот ошейник вы чувствуете. И карта силы говорит о том, что может быть вас силой привязали, может быть вам нужно приложить усилия, чтобы быть шестеркой жезлов. Шестерка жезлов, карта победителя. На коне будете скакать, смотрите, у вас есть команда, которая вас поддержит, да, что все будут смотреть на вас снизу вверх и поднимать факелы за вас, то есть радоваться за вас. Поэтому карта силы говорит о том, что после дьявола идет сила и победа. Поэтому либо для того, чтобы избавиться от дьявола, нужно, ну, скажем так, а по силе здесь, конечно, нужно приложить усилия, но они должны быть достаточно мягкие. А по силе это, да, мягкостью, ненавязчиво, но заставить сделать так, как вы хотите, избавиться от этого дьявола, и вы будете на коне. Вы прям почувствуете, что у вас венец на голове, что вы на коне, что вы триумфатор-победитель, что все остальные вам аплодируют, либо же вас поддерживают и говорят: да, молодец, ты это сделал. Поэтому у кого есть зависимости, привязанности по дьяволу, большие долги, в том числе, либо же действительно какие-то слабые места, да, по дьяволу. Дьявол всегда нас держит за что-то слабое. Любовь к сладкому, любовь к алкоголю, курение, наркотическая зависимость, зависимость от человека, привязанность в плане того, что это большие долги, кредиты. Либо же это еще может быть привязанность по работе, допустим, к кому-то, к чему-то. Да. Я вот обязана, я привязана, у меня есть контракт, у меня есть договор. Здесь нужно приложить силу, но мягкую, и вы выйдете триумфатором победителем. Еще давайте посмотрим, кто на пороге. На пороге сбежавший от вас человек. Сбежавший давно человек, скажем так, здесь вот явно вот этот семерка мечей, это мальчик-обманщик. Но здесь женщина, конечно, изображена. Я не могу сказать, кто это, мальчик или девочка, женщина или мужчина к вам. Но на пороге человек, который от вас тихо, молча сбежал, по-английски не прощаясь. Возможно, даже еще что-то украл ваше. Что-то, частичку вас, частичку души, не знаю, вещи, ценности украл. Что-то вот уносит эта женщина 2 меча. Там остаются 5, но она 2 уносит. То есть что-то она унесла. И у нее еще и корзинка с какими-то, и мешок какой-то, и корзинка, да, и вот она тайком убежала. Скажем так, это человек, который тайком от вас ушел. По-английски не прощался, либо действительно что-то у вас украл.
По десятке жезлов этот человек, возможно, оставил вас с какой-то тяжестью. Вы знаете, это может быть, допустим, муж, который вас бросил с ребенком, здесь женщина с ребенком, да, на руках и сзади тянет эту вязку этих 10 жезлов, а вдали оставила дом. Может быть, к вам, на вас на пороге человек, который от вас сбежал, и, может быть, это ему тяжело. Но в любом случае повешенный говорит о том, что человек на вас подвис. Человек на вас завис, человек в жертвенном положении, он придет к вам. Человек, который ушел тихо, по-английски не прощаясь, все-таки не может без вас здесь. Ну, не знаю, тут может быть помощь нужна, потому что тяжело ему. Может быть, просто человек на вас завис, все-таки повешенный говорит о том, что да, повешенная ситуация. Поэтому здесь явно придет человек, который, возможно, что ему без вас плохо, и он возвращается к вам. Потому что ушел по-английски не прощаясь, сам справиться с ситуацией не может, сам, либо же, если это любовная сфера, да, действительно сожалеет, тяжело и завис, подвис, как бы, поэтому возвращается. Здесь дам и любовную, ну и просто какую-то трактовку, не знаю, там, дружеская, рабочая в том числе. Поэтому давайте еще посмотрим, на пороге каких перемен вы стоите. На пороге каких перемен? Некий король мечей. Король мечей – это мужчина воздушного знака, весы, водолей, близнецы, либо же мужчина с книгой, видите, ученый, мужчина с мечом, может быть, с ножом или со скальпелем, с колющими, режущими, работающий, с металлом работающий. Здесь вы ждите от него вот это вот двойку пентаклей. Это либо второй источник дохода, либо пинг-понг в виде «давай это или то», либо же пинг-понг в виде смс, переписка какая-то, либо же предложение второго источника дохода, допустим, да, тоже двойка пентаклей иногда говорит об этом. И по жезлам он вам сделает предложение, давай начинать маленькими шагами, что-то либо переписываться, либо второй источник дохода, маленькие шаги. Паж жезлов – это импульс, это страсть, это искра, это активность. И часто паж жезлов – это первые шаги в каком-то деле, допустим. Да? Давай вот начнем потихонечку. Второй источник дохода. Может быть такое, дам такую трактовку. Еще что может быть? И здесь может быть такое, что некий мужчина начнет с вами переписываться, делать шаги в сторону вас. Но здесь по пажу жезлов, конечно, это сексуальные скорее шаги, шаги активности, шаги страсти в том числе. Паж жезлов – это некие действия. Если особенно у вас был какой-то поклонник, который никак не решался, может быть, прыгал на одной ножке, действовать, не действовать, он начнет действовать. Паж жезлов – это первые какие-то шаги в сторону вас, в сторону предложения какого-то, что-то начинать делать, что-то об этом. Давайте посмотрим, какой ветер перемен. Знаете, сейчас вас ждет, вот что интересно, вы как императрица сейчас по девятке пентаклей будете наслаждаться одиночеством, самодостаточностью. Такое ощущение, как будто вот я императрица, возлежу на одре, да? Я имею по девятке пентаклей какой-то доход, достаток, какие-то деньги, финансы, обеспеченность, самодостаточность, райский сад, много, скорее даже денег достаточно, чтобы исполнить свои желания. Но по страшному суду вас ждет звонок. То есть звонок, письмо, сообщение, приглашение куда-то. Здесь ангел трубит, поэтому кто ли что на пороге, ветер перемен. Вас ждет, возможно, рост по финансам, потому что вас куда-то позовут. Еще могу дать какую-то трактовку, да, такую, что на какое-то время вы как императрица возляжете на одре, будете отдыхать в своей обеспеченности самодостаточно, но потом все равно вас позовут. Здесь явно карта того, что вас куда-то зовут. Куда зовут? В умеренность. Вас позовут успокоиться, в умеренность. И потом как бы произвести... Семерка жезлов здесь, знаете, вы как будто должны зажечь огонь свой от других людей. У вас будут последователи. Как будто вам скажут, позвонят и скажут, давай так, ты успокойся там по умеренности, или через какое-то время по умеренности, либо же, что такое, умиротворись, выздорови, исцелись, может быть, а потом, как бы, да, приезжай здесь, а потом отправляйся к спокойным берегам, к спокойным водам. Здесь как будто другие люди вас будут зажигать что-то делать,
Может быть, это вдохновение, может быть, какую-то идею подадут, что-то очень похоже на это. Но карты вас скорее зажгут, точнее, люди скорее зажгут, позовут куда-то отправиться, к спокойным берегам, к спокойным водам. Чуть позже, может быть, да, но не сейчас. Поэтому здесь могут вас позвать в другую страну переехать, в другой город переехать, уйти на другую работу, где вам будет спокойнее. Уйти, ну, то есть тут отправление к спокойным берегам, к спокойным водам. Это не всегда физическое перемещение, это может быть и ментальное перемещение. То есть я иду туда, где мне хорошо, где мне спокойнее. Потому что умеренность и шестерка мечей вместе могут дать такую трактовку, да, что вас позовут туда, где умиротворение, спокойствие, и где нужно переехать, скажем так, еще и переехать там, где спокойнее. И там вы зажжетесь идеей, либо же вас люди поддержат и скажут: давай, давай, давай. И вот тебе вот, да, в руки туз жезла, переезжай здесь спокойнее. Здесь может быть предложение, кстати, работы в более спокойном отделе, на другой должности, либо в другом отделе, либо другая работа, где вы будете действовать, вы будете зажигаться от людей, у вас будут последователи, возможно, даже это будет какой-то коллектив под вашим руководством, но там вам будет значительно спокойнее. Принимать или нет, выбор за вами, но как бы карты тут говорят об этом. Да будет так, и желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, также взаимной любви. До новых видео, пока-пока.